Счастье подшусь мама. Автопробег под такой назвой прошел у Бресте. Об его метах расскажут наши корреспонденты. Уже другие год за пар Брестской молодежное культурно просветительское объединение о оборону життя и семейных каштовностей проводились акции, накированные на оборону життя с момента за На этот раз это был автопробег под назвой «Счастье подшусь мама», у делу, ким приняли 30 экипажей машин. Мы решили Показать, что надо все-таки детей рожать, никаких абортов, сами мы против абортов. Пока у нас детей нет, но планируем вот скоро. Выражаем свое «за», двойное «за». Жизнь ребенка – это самое главное в нашей жизни. Это счастье, радость. Это самое, не знаю, самое-самое. Вот. Ну и сама беременна, ждем малыша. Под час автовандровки по улицах Бреста удельники акции дарили кветки женщинам. У больше за 500 тюльпанов и раздавали буклеты «Захавай жить все». Мы это такого мероприемства со боку этой молодежной организации я еще раз вернусь увагу громадскости на демографичный стан, нагадать об каштовности традиционной семьи и настроить у первую чергу молодых людей позитивно на шмадзетность. Мы хотим защитить жизнь человека с момента его зачатия, защитить его право на жизнь. Юрий Петров, Николай Ковалю, областные новини, Брест.